меня сын заболел второй раз, было, а перед этим же неделю, месяц назад почти проболел. И я говорю, Господи, да я уже ну, боялся начинаю, что же, скажу, температуры небольшая, 37,5, слава Богу. Я возложил руки на него, помолился, распускал сверху, возлагайте руки, и будут болеть, и инновация, на вас, и и все прочее. Слава Господи. Слава рады, Там уже чуть-чуть огорченный, что-то поехал в лекарство накупил, как спальники, и вы знаете, как я чуть опять не сказал, сам воспитываю, как я с Богом воспитывал ребенка, и это самое. Пошел опять там противовирус, и понабирал там на полторы тысячи, наверное, гривен. И слава Господу, они не понадобились. Я, Господь будет благословение, за эти сестры. Сегодня такой день будет, да, воспоминания учения Господа нашего, как он строил свою кровь святую за нас, что отдал себя за наши грехи, да, забрал грехи, то он нас ничего не заплатил и дал благодать, со избытком он изливает на нас любовь свою. Слава Богу, нам вот это, идти с Богом в этой лодке, знаете, а то бывает, что мы сами выплываем, а когда-когда какие-то штормы, да, начинаем призывать сразу, забываем за Господа. Ну, слава Иисусу Христу, еще, знаете, вот если бы он как ледына так вот вел себя, да, например, если там кто-то мне там что-то сделал, я бы сказал, да, я не подойду к тебе, ты меня меня обидела, Господь, его призываешь, а он бежит. С пробитыми руками и показывает. Смотри, отец. Это вот защити. Я за них умирал. Слава Господу. И что мы здесь собираемся и просим? Он сказал, чего не попросите, когда соберутся двое и более С верою, то и дам я вам. Слава Господу, что мы нас есть больше, чем двое, что Господь дал вам спасение всех. Я хотел бы, братья и сестры, сейчас помолиться за укрепление веры. Собираться, чтобы мы собирались, кто-то там дома, и чего бы не просили, чтобы Господь нам давал. Давал самое главное, чтобы мы молились, кого видим, что еще не спасен, чтобы он был спасен. За каждого молились, кто нуждается, обращались, может, надо за что-то молиться и всякое прочее. Чтобы Господь укреплял нашу веру и милость друг к другу. То, что если мы не будем друг к другу, Господь полностью нас посвятил себе. Так и мы давайте посвящать друг другу и людям, которые нуждаются во спасении, молиться за них, и чтобы было все хорошо в их жизни. Давайте с вами помолимся за то, чтобы он укреплял нас, утверждал. Он убирал всякую гордость и давал нам доброту.